случае ядерной войны собакам, которых мы любили как детей, запрещено входить в бомбоубежище. Таков закон. По правилам, животных не впускают из-за санитарных норм, нехватки места, ограниченных запасов воды и еды. Кто-то боится аллергии, кто-то считает их шумными и мешающими. Но собаки не знают этих правил. Они считают нас своей семьей, своими родителями. Они не поймут, за что их оставили снаружи, когда дверь закроется. Они будут ждать, верить и надеяться, даже когда шансов больше не останется. Ответь, если их любовь бесценна, почему их жизнь считается менее ценной, чем наша?